Приветствую всех, с вами Сенсей. Давайте попробуем продолжить. Резик пятый. Игра в свое время была неплохая. Очень бесило меня именно краски эти вот. Желто-зеленые вот эти. Когда она не очень подходила мне, мне кажется, к этой игре. Так я немножко прикрутил графику. Изменил сейчас, может, не будет такая яркая. Пока YouTube не сделает, я не смогу ничего. Опа. Вот так вот, ребят. Сейчас мы будем всех на жопу сажать. Чё? И патрончики тут как раз. Надо дать ей, да? Давай, ясно. Бери. Окей. Так она сейчас стреляет их, блядь, более быстро. Курица. Мочалка эта. Все равно мне что-то не нравится. Картинка какая-то. Говнокартинка. Давайте вот эту уберем. Сейчас я здесь буду эти обезьяны, блядь, шарох постоянно. Вон они уже, блядь, ползут там. Вон рогатые обезьяны какая-то там. Чё тут? Ты чё взял-то, блядь, гранат какая-то? Чё, обиделся, блядь? Иди сюда, блядь, чё ты обиделся-то? Смотри, блядь, она не побежит сейчас туда, нахрен, надо щелкнуть ее. Забздит сейчас, запердит ее. Чё? Как я в него вообще не попал, вы видели? Как я мог не попасть на него? Говноублюдок, нахрен. Растяха, что ли, здесь, да? Да, он хотел меня ударить, подруга, блядь. Торопись, подруга. Блять, она вообще всех выхлёстывает. Молодец. Вон, там кто там? Не идет она там ко мне, блядь. У меня мышка поставлена на один. Чувствительность мыши стоит один. И я бы еще меньше поставил бы. Подожди взрывать-то. Может быть, это чурбанё сейчас тут пойдет. Эти ловушки для кого, блядь? Для меня или для чурбанов? Блядь, надо вот эту хрень. Патроны берет тоже вот в этой игре, меня, конечно, очень удивляет, блядь. Вот они, сука! Мерзавцы, блядь, ненавижу этих собак в резике, вообще, блядь. Нормально, да, я так заколбасил, блядь, с котов этих, блядь. Выйди ты из угла-то. Крысятина где-то еще одна бегает. Повороты бы, конечно, надо побыстрее, но тут мышь, блядь, она ничего не регулирует. Тут все в одно. Кнопку вот эту надо вспоминать, блядь, каждый раз. Подбери! Ясно. Больше тебе не дам, нахрен. Блядь. Че во рту-то, блядь? Че, у кого во рту? Чего, блядь? Че он там орёт? Блядь, смотри, какой шакал, блядь! Ты че, мешок с говном, блядь? На еще, блядь! На еще вот тебе!
Я забыл, что здесь это хук-то. Блять, у меня полно что патронов, блядь. Девица. Какие-то притормаживания, блядь, есть. Игре 100 лет. Что тут, блядь, притормаживается? Куда марш-то, блядь? Смотри, смотри, блядь, мешковина, блядь, вонючая. Свинок, блядь. Смотри, смотри, блядь, Кинг-Конг, блядь, он прям Кинг-Конг, ну. Самый натуральный, блядь. Блядь, патроны, зачем патроны сделали? Берет он патроны. Ты сдохнешь сегодня, нет, блядь, мужик, блядь. На, вот так вот тебе. Блядь, тёлка, блядь, ты ж меня нахуй купила, блядь. Это собака, блядь. С одного раза не убьешь, блядь. Всё, я пустой, блядь, отдал этой курице, блядь. Всё нахрен, все эти, блядь. Убежал куда-то, блядь. Сейчас будет визжать, вот как... Мерзавка, блядь. Где ты? Давай жопу мне прикрывай, блядь. Отблагодарю потом, если захочешь. Потом поблагодаришь. Встал, встал, блядь, чурбан-то, блядь. Спрыгнуть, я думал, накрячь сейчас его. Деньги давай. Секунды, блядь. Вон она там хлыщет, блядь. Хватает нахрен все везде. Куда идти ты, матрёха? Чё молчишь-то, блядь? Куда они спрыгивают? Вон в эти двери, наверное, в ворота в эти. Какая-то пустыня, блядь. Все, сорвались. Блядь, всё собирает везде. Ты чё, оборзела, блядь? Всё нахрен в рот тащит, блядь. Подожди-ка, это мне надо. У меня патронов нет, ё, от этой хреноты, блядь. Может, у нее взять патроны-то, да? Марш! Ясно! Да, блядь, какой марш, подожди. Мне 9 патронов. Ну ладно, пусть. Вот на ручке. Ничего себе, блядь. Шурует, блядь, черт какой, блядь. По-моему, он нас сбил, блядь. Козёл. Да? Чё нового-то, блядь? Сокровища какие-то. А как на них нажать-то, на сокровища? Да плевать. А, купить надо, купить точно, блядь. Не надо мне это ничего. Вашу говнину. Не надо патронов. Блядь. Это же резик, ёпта. Раз хер чё купишь, блядь. Как обычно, нахрен. Дрянь какую-то, блядь. Это заставка-то вонючая, блядь. Все сбивается под талуки. Я столько сожрал патронов, но... Чурбанё, блядь, прибежало нахрен. Откуда вы все прибежали-то, блядь? С рынка, что ли, блядь? Свинота, блядь, вонючая, нахрен. Всех в сад, блядь. Смотрите, блядь, живучий какой-то, чёрт, нахрен. Уйди, курица, блядь. Птичкой своей, блядь, башкой, нахрен. Вот сейчас стрельнёт, блядь! Давай, ясно.
блядь, хлыщут ей по башке, блядь, она стоит, курица. Бестолковые, блядь. Хорош орать-то, блядь. Орёте тут, стоите, блядь. Ты чё, блядь, берега попутал, что ли, блядь? Качи, блядь, вонючий. Ты смотри, блядь. Он ещё не сдох. Трупы то пропадают, то не пропадают. Чё-то ни черта, блядь. Блин, как свинья в апельсинах я в этой игре, блядь. Так, это мы назад, да, идём? Всё, пошли. Мне надо... патронов, блядь. Все это говнину дают. Смотри, смотри, она хотела хапнуть ее. Хапнешь ли одну вещь, которая у меня между ног. Курица. Все, сейчас похватает. Стояла бы, просто буксовала бы. Так и че, блядь, это... Дресню, блядь, сейчас начну давать эту дреснятину. Просто, блядь, выпешивать, сука, это, в этих играх, блядь. Говнятина это. Нахрен мне ваши деньги, вы, блядь, дайте мне патроны, я экшен хочу, блядь. Мозги всем вышибать, надо. Он опять, блядь, собаки это вообще, блядь, убогость, блядь, игры, блядь. Самые, блядь, мне кажется, сложные враги, блядь. Даже я просто так не боюсь, как этих псов, блядь. Вот что-то есть, блядь. Автоматное. У нее нет вообще ничего. Кидай, блядь, гранат. Гранаты надо у ней забрать, блядь. Она какая-то бестолковая, блядь. С гранатами ни хрена не может общаться, блядь. Где проход-то? Надо дать, что ли, ей? Пистолетный пусть возьмет, ты сейчас обидится, блядь. Обидится, бля, будет плакаться тут стоять, на. Почему ее кинули, бля? Боже мой! Пота, блядь, подперли. Вы видели сразу, сколько врагов тут всяких, блядь, разных, да? Посмотрите, резик четвертый, бля, одни и те же хобота ходят там, блядь. Ну сейчас, правда, там я дошел уже более-менее такое разнообразие. Какие-то собаки прыгающие. Ну. Сейчас встанет, блядь, смотрите. Я сказал, блядь. Чурка, блядь. Махмед какой-то, блядь. Все. Какахи, блядь. Куда полетел-то, блядь? Тварюга, блядь. Я еще никто не уходил. Я думал, сейчас не откроет, блядь. Я не удивился бы, нахуй. Вот видите, я автоматом пользуюсь, мне автоматные патроны дают. Посмотрите, резик четвертый, блядь. Эту говнину, блядь. Набрал оружие, а патронов нет. Нет, отсутствуют патроны, блядь, для оружия, блядь. Дают, нахрен, для другого оружия патроны. Как вообще такое возможно, блядь, в 23-м году, нахрен? Говнину такую слепить, блядь, из... Из дресни, блядь. Я набрал оружие дорогого, блядь. И а патронов нету, нахуй. Хожу и стреляю пистолетом, блядь. Как зашибись, блин. Вот такие прям молодцы. Кони, сука, в яблоках. Помоечники, блядь, поганые ублюдки. Еще нахваливают игру. Да нахуй мне плевать, какая там графика. Ну патроны мне дайте, блядь. Куда идти-то я понять не могу, блядь.
Пойдем здесь посмотрим, может чуть-чуть. Да. Я всю эту кнопку забываю. Деревня дураков тут, да, сейчас будет. Вон ключ, блядь. Вон он, ширяется, блядь. Долбится, блядь. Конь Сирогор, блядь. Сейчас этих хоботов, блядь, как грязи тут будет, блядь, по-моему, да? Вообще-то я после второго выстрела подумал, что здесь ключ нужен, блядь. Но оказалось, все-таки нет, блядь. Ну и зачем я эту говнину в эту зашел, блядь? Что тут сигналит в середине, блядь? Жмур вон какой-то. Вон! Ключи, блядь. Ключи. Вот ты какой ключик-мучик. Все, теряемся отсюда. Вон, теряемся, блядь. Ведь они матерятся там что-то. По пизде что-то все пошло, да. Куда ты лезешь, блядь, чур? Вы чё, блядь, обалдели, что ли, блядь? Краев не видите, что ли, на? Лезут, блядь, здесь какая-то обезьяна запрыгнула. Где? У меня нету. А, вот они, гранаты, блядь. Срань такая, блядь, господня, блядь. Да возьми, блядь, ёпта, зачем вот все подряд вот они сделали? Зачем это нужно? Все подряд, это сранье, блядь. Жердяй тут, свинот, блядь. Бесил меня, блядь. Никак не сдохнет, смотри-ка, блядь. Она завалила, блядь. И что я получил взамен? О, смотрите, какую-то херню, блядь, вместо денег, блядь. Да я ему болю, блядь. Спасибо, партнер. Опа! Циркачи, блядь. Смотри, смотри, блядь, на мою девицу, вы чё, блядь? Вы, ребята, сейчас не только промеж глаз получите, но и промеж ног. Так и, блядь, без патрон бегаю, да. Только сказал, блядь, и резик этот вонючий, блядь, ненавижу, нахуй. Из-за этого резика, блядь. Ну, он стоит, ждет меня, ждет, смотри, смотри. Глаз в один глаз, я не. А этот его второй держи, блядь. На вот еще. Вставай! Шутка. Ничего я тебя не оставил, котенка. Все забрал, блядь. Чебурек, блядь, и это забрал, блядь. Так, надо ей патроны дать. За мной должок. Должок, блядь, ничего себе, вообще все забрала, блядь. Как разделить-то, блядь? Деньги, вот зачем мне это вот сранье? Вот я понять не могу, что вот за игры делать? Ну ладно, ей 100 лет, блядь. Сейчас такие же игры делают, блядь. Одни из нас, это худшая игра, блядь, вообще, блядь. Жизнью моей, блядь, я даже не... Не видел худшую игру, особенно все, что связано с оружием, блядь. Как вы там? Дрочим. Друг на дружку, блядь. Блядь, пацан этот нахрен уже надоел, блядь. Постоянно это кишечник, блядь. Спасибо, Кир. Ого. Кто бы подумал, что штабы не надо. Где жирный-то, блядь? Жирдяй, куда убежал? Вон они там швыряют, блядь. Давай тоже швырнем и туда нам. Чё дать такое, блядь? Чё не давай ей? Кто там? Блядь, попугай этот летающий, сука. Пойдем посмотрим. Кто там стреляет-то? Этот... Чурбан, что ли, стреляет, блядь, в нас там, нахуй? Лётчик-испытатель, блядь.
конь Сирогур, блядь. Мерзавец, а мерзавец, прекращай там пулять нас, надо. Есть мне патрон. Подбери. Ясно. Я сам возьму, нафиг. Тихо, блядь. Блять, вот все подряд. У меня нет гранат, блядь. На вот, блядь. Куда патрон не давай, мне. О, трава, блядь, муровая. Сейчас я ее накормлю этой травой муровой. И зажгу огни с ней. Эй, внизу, не расслабляйтесь, вы почти на месте. Да, мы расслабляемся тут. Передергиваем друг у дружки, блядь. Блядь. Чурбан какой-то выскочил с арбалетом, блядь. Стрелу эту в седалище ему надо воткнуть, блядь. Оп! Шнайперка, блядь. И чего, куда я положу эту шнайперку? Ну, в карман положил, вы видели, снайпер? 6 патронов, блядь. Отличная снайперка. Молодцы, ребятки. Молодцы, блядь. 6 патронов. Зачем все вот это вот, я не знаю, зачем так сделали, блядь. Каждый по-разному с ума сходит, видать, из разработчиков, блядь. Резик не все так гладко, по большому счету. С этими играми, блядь. Игры были интересны в свое время. Я ими восхищался, блядь. Ну, всегда есть какая-то тресня, блядь. Которая, блядь, реально напрягает. О! Где, блядь? Нате, нахуй. Ну, чё ты, блядь, стоишь? Куришь-то здесь, нахуй. Винтовку дали, блядь. Винтовку надо было давать сейчас, когда этого, блядь. А не вот сейчас. Сначала без надобности, если ружье нужно доставать. Я не пойму, деньги-то зачем эти? Оружие у меня как говна. Зачем мне эти деньги-то? Так, что у нас там с картой-то? Куда идти-то я понять не могу. Что-то буксуем, надо. Что-то мы вообще в тупик какой-то зашли. Пойдем, не надо было сюда вообще выпрыгивать. Я не знаю, тут чтобы они срались или ссались они тут. И мы сюда заперлись. Там. Посмотреть. Ну-ка, давай. Блять, попрошаться, блядь. Так жить нельзя, блядь. Я что-то выход не могу найти. Где мы заходили, дверь? Да плевать, а чё они эти... Пусть они летают, тебе не срать ли, винтами всё порубишь, на. Эту дрищагу. Вот ружьё-то, блядь. О, он падает, блядь. Тупорез, блин. Такие, блядь. Смотрите, обезьяны, блядь, бежали, блядь. Надо всё посерьёзнее. Всем группам следовать к месту окружения. Да ты, блядь, вы видели, как черт, блядь, подрезал я его, нахуй? Ну давай ударим его! Все, он уже сдох, блядь. Сдох. Блядь, тёлку сейчас завалит. Да куда ты, блядь? Подождите, мне кобылу там, нахуй, спасать надо. Вы тут... Блядь, патроны поднял, блядь. Ему надо было грызло, блядь. Вот ей надо было винтовку-то дать, да? Винтовку-то надо было ей дать. Он кусок говна бесполезный, блядь. Ей бы сверху сейчас, она бы хлыстала бы им поляшком-то, блядь.
Да, блядь, они не заканчиваются, смотрите. Там это, блядь. Ну-ка, дай-ка я вот тут. Нахер винтовку тратить на всякую дрянь я буду. Че, у меня так и нет патронов это. От ружья, блядь, перестали давать, блядь. Ладно, хоть автомат. Во, от ружья дали, блядь. Закончились эти аборигены, блядь. Где ружье-то? Здесь ближний бой нужен, блядь. Оп. По этим помойкам ходить. Давай! Окей! Подожди, давай, надо замешать их. Слышите? Какая-то мерзость, блядь. Где-то срется, блядь. Она взяла, убежала, да. Давай уж сама тогда, да. Блять, эти янки ебучие пришли нахрен к жителям каким-то в деревню нахрен. Жили они нормально, бля. Вот он заходил, блядь. Жрали, срали они тут. Янки пришли, все разрушили нахрен. Пацаны тут уже меня достал, блядь, молокосос этот вонючий. Полосатый дресне. Утёлки нету. Давай, окей. Давай, сейчас не могу. Взять она не может ничего взять. Давай, окей. Она ничего не может взять. Мне все битком на. Дай траву. Бери. Спасибо. Бери. Ясно. Давай, ясно. Чего тебе ясно? Я не понимаю, что надо сделать, блядь. Мне как-то... Тресню, что ли, это использовать надо? Чтоб место-то освободить. Все подряд берет. Вот, конечно, очень... Надо кнопки запоминать, блядь. Какая кнопка, нахрен, где-то? А это я очень не люблю, блядь. Блядь, ничего не давай ей. Пошла на нахер. Ну и так, вот сейчас задень ее. Подбери! Ясно. Подбери! Окей. Это я сам возьму. Все, пулякало. Можешь пулять. Так, давайте разберемся. Четыре, что у нас такое? Ружье. Бля, может как-то их переназначать нужно, блядь? Это я не пойму. Ну. Нет, переставить никак. Вот так вот, наверное, да, надо сделать? Ну, она сама там разберется. Ну, вроде подряд, да, пошло? Блять, где-то последнего оружия. Пять патронов. Так, теперь у меня два, один, все, разобрались. Давай, девочка. Опа! Тихо, ничего себе, блядь, спортсмен. Его шобли, вонючие, блядь. Вот сейчас по этой херне ударим, блядь. А где ты, блядь? Куда она делась-то у меня, кобыла-то эта, блядь? Куда она делась-то, дура-то, блядь? Чума, блядь. Прикрой меня, говорю, блядь. Ты где шарохаешься-то, блядь? Я не пойму, на. Где-то внизу, вниз, что ли, надо бежать, блядь? А, ну точно, точно, блядь. Вниз надо бежать, блядь. Прикрой ее, блядь. Нахер вы наверх-то, блин? Ну она и сама справляется неплохо. Нахер что я ее буду прикрывать? Давай. Да. Поседали, что видела она? Кобылка, блядь. Молодец, молодец, Наташа. Сука. И чего я вниз не могу больше спуститься, блядь? Где она? Куда она побежала, блядь? Мерзавка, а мерзавка, блядь?
А, открыла она здесь. Дай-ка я ему утащу, блядь. Да ты чё, блядь? Здесь вообще нельзя эти бочки трогать, блядь. Тут обезьяна будет сейчас ходить, я вспомнил. Лучше вообще не трогать здесь. Кинг-Конга будет валить, блядь. Кусок говнины, блядь. Выйдет с бензопилой, блядь. Трудно, блядь. Тарёк какой-то, блядь. Блядь, надо было ей дать. Ну ладно, красиво. Вот он, блядь, Архаровец, на тебе, и вот во второй глаз тебе, ублюдок ты си. И вот так еще, блин, ножкой, блядь. Пуляй, блядь, сам пуляй, блядь. Бери, ясно. Выжим говнину, блядь. Оба, втащили. Ну-ка еще разок. Все, трехня пошла, извиняюсь. Как кахи повалились. Надо наверх сходить, да, подобрать там эту жизнь. Гниль, блядь. Смотри, блядь. Чурбанё, блядь. Вы чё, блядь, из говна какого-то сделаны, что ли, я не пойму. Казбеки, блядь. Наперло, блядь, евроремонтники, блядь. Вот здесь вот было полно, блядь. Она все подобрала, что ли, эта мерзавка? Извини уж, но я тут подобрался. Все бегут, блядь, все бегут, все срутся, блядь, бегут. Вы надоели мне уже, чурбанё. Идите к себе, блядь. На помойку на свою, блядь. Давай, ясно. Так как-то, блядь. Давай, ясно. Ну чё, бери! Опять давай, она не берет, ни хрена, опять у ней. Дай траву. Бери. Спасибо. Бери. Окей. Так, 1-2, 1-2-3, 1-2. Нет, пистолет возьмем. Сейчас он выйдет оттуда, этот чурбан. Мы его на жопу, блядь, посадим. Бочки, блядь, будем взрывать. Тихо ты, не убегай нахрен сейчас. Козленок пойдет. Динозавр, блядь. Ничего себе. Он сам точил, блядь. Пилоту, блядь. Глаз я тебе сейчас на жопу натяну. Бензопила? Порез, блядь. Пошли, сейчас он сам сюда придет. Шука с говном. Бля, уйди! Блядь, дура нахуй! Кобыла, блядь, бестолковая, блядь. Как проститутка, блядь, политическая, блядь. Скачет она тут. Блядь, и себя пизданул. Лежать бояться, блядь. Пошли туда. Сейчас мы в тупик зайдем чуть-чуть, блядь. Атаковать надо было, блядь. Я... Ну ладно, сейчас. Да по башке, блядь. Еще на тебе, блядь, в седалище-то, блядь. Кто это меня хлыстнул, блядь? Вы видели, какая-то обезьяна меня хлыстнула, да? Точно не из нашей компании, блядь. Ну все, что ли, блядь, мужик, блядь, ты меня достал уже, нахуй. Кусок говнины, блядь. Можно в него стрелять, бля, я понять не могу, блядь. Что это за сранье, блядь, я не пойму. Блядь, столько бочек взорвал, блядь, я не знаю. Какую-то говнину, какую-то вечно влупят эти недоразвитые, блядь, разработчики, на. Просрали опять, блядь.
Пошли, пошли отсюда, блядь. Он уже, блядь, пробежал уже все, нахуй. Блядь. Эх и сука, а. Блять, опять я нахуй. Может попробуйте из винтовки его вальнуть, блять, эту. Клинют эту, блядь. Да, блять, смотри, блять, опять он нахуй перезаряжает, сука, в это время, блять. Когда надо бежать, он, блять, анимация не убирается, блять. Вот так вот в старые игры-то играть, блять. В новый раз и побежал, блядь. Так чего и, наверное, и в резике четвёртый. Такая же дресня, блядь. Анимацию я не могу прервать, блядь. Всё, он начал ковыряться. Говнини в этой, нам. Бензопила? Кобыла тоже, блядь, на жопу, блядь. Смотри, блядь, чурбан, блядь. Да уйди ты, кобыла, блядь, бестолковая, лезет, блядь, прям. Блядь, я уже перезаряжаться даже боюсь, нахуй. Сейчас она сдохнет, смотрите, блядь. Блядь, смотрите, дикари-то, блядь, разошлись там. Минута, блядь, пока, наверное. Может, его надо обязательно, блядь, гасить? Ёб твою мать, у него каждый патрон перезаряжает, блядь. А я вот я и задрочил, блядь. Блядь, давай быстрее, сука, вонючая. Американцы, блядь, из Воронежа, нахуй. Давай сюда идем, блядь. Пусть сами идут, блядь. Пусть шоу сюда поближе, блядь. Сдох, блядь, неужели, ёпты? В прошлый раз я, по-моему, больше его валил, да? Да это вот, первый раз, блядь. Я вам все бочки у него взорвал об него, блядь. Об эту свиноту, нахуй. Дичь какая-то, блядь. Я уже весь сырой, блядь. Все это яйца эти дают, блядь. Вонючие, нахуй. Ненавижу, блядь, эту игру. Вообще резик это меня бесит именно вот и. Какой? Вот, по-моему, третья часть у меня. Там, по-моему, нет такой говнины. Там прям лупишь и лупишь, нахуй. Патронов до хера дают. Я помню, там вообще жесть устраивал, блядь. Просто выхлёстывал всех, нахуй. Сколько я уже играю тут, блядь? Играю, не понимаю, сколько. Заканчивать меня уже. Бери! Ясно! Нужны патроны! Бери! Ох ты, воробьи, блядь, давай-ка... Вот, сука, крыса сидит, крыса крыльная, блядь. Смотри! Смотрю. Чего? Где? Там-то я видел, блядь, чё смотреть-то. А, сейчас какой-то мотоциклист будет, да? Тут сейчас будет что-то здесь.
мерзость какая-то, блядь, на мотоцикле, на чем-нибудь гонять. На каком-то говне. Ты что захрюкал здесь? Блядь, сейчас получишь у меня. Мешок с говном, блядь, мелкий. Вот, точно, я помню. На тебе, ублюдок. Че вы, блядь? Покрытым-то не видать. Вот еще один, блядь, поехали, блядь, в Америку. Американцы из Воронежа, блядь, вот смотрите, они какие злые, блядь. Видите, так, это ведь надо так сильно разозлить, что у них даже рожи, блядь, все выперло, блядь. Какая у меня там ружье, блядь, двойка, что ли, блядь? Надо прям сразу им бы хлёстнуть прыгать, блядь, и все. Сколько вы здесь кататься будете, кончики, блядь? Эти чурбанё, блядь, ездить-то не могут, нахрен. Как они тут гоняют, Я так и не понял, что надо было нажать, блядь, право или влево, блядь? Куда-нибудь я вроде и то нажал, блядь, смотри, нахрен. Опять, ну мы сейчас перемотаем эту трясину. Неужели мы будем тут этих кончиков смотреть 20 тысяч раз, блядь? Ну все, что-то встал, пошли. Хрен тут перемотаешь, блядь. Огонь, матрёха! Как вот эту херню можно придумать? Вот, и так страшно. Зачем вот это вот... Вот это вот... Я не знаю, вот это резик, он на самом деле... Особенно вот эта трясня, блядь, вот непонятная. Это вообще, я не знаю, это какая-то детская неожиданность, блядь. Я не знаю вообще в игре, зачем это нужно, блядь. Блядь, как увернуться? Две я и нажимаю, и две, сука, и три, и пять, блядь. АД, блядь, чё? АД нажимаю. Всё, надо заканчивать, блядь, уже, нахуй. Последний раз, нахуй. Тоже эти заставки, блядь, придумали нахрен. Чёрт знает откуда, блядь. Чё там надо удерживать? Две, по-моему, написано было. Две кнопки надо держать, блядь. А, Д. Право-влево, которые надо. Блядь, чуть не просрал опять здесь. Сейчас сработало, блядь, нормально, да. До этого ни хрена. Первый раз я вправо-влево делал. А до этого сейчас вот делал, две нажимал. Своих отстреливает. Чурбан, блядь. Игорь тоже. Хрен привез. Полетел. Мы здесь рядом, мы, блядь, херачтим. Вон тут бочки, блядь, даже стоят, блядь. Вы видели вот так? Да это вообще уже. Некоторые моменты, конечно, блядь, для маленьких детишек, блядь. А игра-то не для не детская. Это вот как Рик и Морти. Вообще обожаю этот мультсериал, да? Просто, блядь, восхищаюсь. Ну там есть вещи. Детские вещи, блядь, есть. В серьезном сериале, блядь. Всякие Солармуны и так далее, блин. Что-то типа этого. Вы что, знакомы? Джош мой наставник. Он научил меня всему, что я умею. Шева для всех нас была как сестренка. А что я в вентилятор не включу? Продолжить поиски Ирвина. Судя по данным, которые мы извлекли из жесткого диска, он перебазировался в район шахт. Вот флешка с данными. Ой, хорошо. Мы зачистим район здесь и пойдем за вами. И на всякий случай, держите радио включено. Ни соринки, ни пылинки на лице, ни у него, ни у нее. Видели? Как будто ничего и не было, да. Это вот в резике, это всегда, сука, стопроцентная красота. Всегда, просто чтобы, блядь, восхищались, да. У всех такие ёблы, у всех. Прям идеальные герои, идеальные, блядь. Ты в порядке? Этот снимок. Ладно, ерунда. Пошли дальше.
Revelation, что ли, как она там? Revelation, да, называется там, блядь. Я заливал первую часть, да. Там Шелл, качок, блядь, с такими щеками, блядь. Качок с такими щеками, блядь. За мной. Как вообще такое возможно? Давайте, ладно, на этом остановимся. Всего доброго, берегите себя, до новых встреч.